Владимир Степанов. Животный мир Австралии. Мартышка. И девчонкам, и мальчишкам корчит рожицы мартышка. В зоопарке без детей жить бы грустно было ей. Утконос. Взял зверек утиный нос и сказал: «Я утконос. Я в воде ловлю жучков, а на суше червячков». Коала. Не пьет воды коала, пушистый и смешной, но листьев ест немало, хоть сам он небольшой. Верблюд. К нам верблюд идет с тюком, с буквой Ю верблюд знаком. Пусть не первая она, Ю прекрасно нам слышна. Акула. В море синее нырнула и легла на дно. Акула. Она зубаста и сильна. Морская хищница она. Розелла. Розовая спинка, на носу горбинка. Это прилетела в гости к нам Розелла. Кокоду. У веселых кокоду много общего в роду. Хрипловатый голосок, необычный хохолок. Динго. Динго – дикая собака. Не грустит она, однако. В камышах среди камней жить, друзья, привольно ей. Ехидна. Ехидна иглокожая, на ежика похожая, а значит, не ехидная, а значит, миловидная. Вомбат. Вомбат лесной, ночной зверек, за мех пушистый ценится. Нетороплив он, как сурок, но норы рыть не ленится. Кенгуру. Лишь в Австралии зеленой кенгуру живет смышленый. Он своих детей не бросит, он с собой их в сумке носит.